Гурманы, привет! Хочу еще раз продублировать маринованные грибочки. Рецепт, все, что нам нужно сделать, это помыть наши грибочки, добавить туда нарезанный лук, нарезанную морковку и 2 или 3 столовые ложки уксуса. Дальше добавляем немного соли, добавляем специи по вкусу. У меня кориандр, у меня это ложка растительного масла. И все, что нам нужно сделать, это отправить на плиту на закрытой посуде, закрытой крышкой примерно на 7 минуточек на медленный огонь. И уже через 7 минуточек под закрытой крышечкой можно достать, остудить немножечко, положить в холодильник, и уже можно через сутки употреблять.